Здравствуйте! В этом видео я покажу, как обменять заработанные программы 99 TLX3 на деньги. Продать компании каждую за $20. В MyAD Central вы можете посмотреть, не пропускаете ли вы ставить рекламу. Если вы объявление не пропускали ставить 7 дней, то в вашем магазине, это во вкладке «Сток», появится 5 программ, если вы вошли на пакет за $1375 и ставите 5 объявлений в день. Я ставлю уже 2 недели подряд и получил 10 программ. Теперь как их продать? Нужно перейти по вкладке Repurchase, и те, которые горят зелененькими, их можно продать. Здесь написана дата, с которого числа их можно продать, с 14 числа. После получения 7 дней вы их не можете продать, вы можете их продать только клиенту за $44.90. Спустя 7 дней у вас появляется возможность сдать их компании по $20 за каждую, но вы можете их и не продавать, если у вас есть клиенты, если вы уверены, что продадите ее по $44.90 и получите более чем в 2 раза больше денег. Нажимаю Repurchase. Система говорит, что мне добавлено $20 в кошелек. Нажимаю Repurchase. $20 в кошелек. Переходим в кошелек Statement. Вот здесь мы видим, что сегодня 2 месяца 15 числа в такое-то время по Бразилии я продал программный пакет 99 TLX3 компании за $20. И справа баланс растет. Вот продал 2 программы. Перехожу снова в сток, Repurchase и продаю следующие. Захожу в Statement и вижу, что сегодня продал 5 программ. Получил $100. Теперь у меня на балансе 162. Перехожу в сток, Repurchase. Смотрю, когда смогу продать следующие 5. 2-21. Примерно в этот же день должен буду получить еще 5 программ за объявление, которое ставлю сейчас. Когда вы зайдете в Statement, первый раз у вас выскочит вот такое окошечко. Вас запросят второй пароль. Если у вас его нет, нажмите вот эту полоску. Do not have a second password. У меня нет второго пароля. После того, как вы его нажмите фиолетовый прямоугольник «Кадастrar Сеня Секундария», и система отправит моментально вам второй пароль на почту. Загляните на всякий случай в спам. Вводить пароль нужно только вручную. Если вы будете копировать, система будет говорить, что неправильный пароль. Если пароль забыли, то нажимайте Forgot Second Password. А если у вас еще его не было, то Do not have a second password. После того, как вы войдете, увидите окошко, в котором ваш баланс. Попав в это окно, вы сможете снять деньги, нажав Withdrawal, добавив интернациональный банк, о чем я расскажу в следующем видео, когда на моем балансе будет $300, и когда я их отправлю на банк во вторник.